денечек светлый гаснет за спиной. Ты сегодня ночью потанцуй со мной. От печали, если не спастись нигде, солнечную песню подарю тебе. Только не сиди на месте, и все образуется. Ведь под солнечную песню так легко танцуется. Радость будет с нами вместе и не попрощается. Все под солнечную песню в жизни получается. Если в небе тучи плачут день за днем, маленькое солнце, буду я твое. От печали, если не спастись нигде, солнечную песню подарю тебе. Только не сиди на месте, и все образуется. Ведь под солнечную песню так легко танцуется. Радость будет с нами вместе и не попрощается. Все под солнечную песню в жизни получается. Все под солнечную песню в жизни получается. Только не сиди на месте, и все образуется. Ведь под солнечную песню так легко танцуется. Радость будет с нами вместе и не попрощается. Все под солнечную песню в жизни получается. Yeah.
всем ребят. Из года в год, из класса в класс ведет неслышно время. И час за часом, день за днем, так незаметно мы растем. Мы сегодня очень рады всем ребятам, папам, мамам. Мы приветствуем гостей, дорогих учителей. А помните, как самый первый раз пришли мы в школу в первый класс, как первому учителю цветы дарили, как нас за парты эти рассадили. Вы помните, как мы вначале бывало и шумели, и кричали, учитель много приложил усилий, чтоб мы сидеть спокойно научились. Вот первое знакомство с букварем, все больше букв мы узнавали с каждым днем. Чертили в наших прописях крючочки, зигзаги, палочки и точки. Красиво буквы выводили, к словам потом переходили. Не все, конечно, получалось гладко. Ошибки, недочеты, глянь, в тетрадках у нас бывали. Нас за них ругали, но мы их сразу исправляли. Мы буквы с цифрами узнали, задачки сложные решали. Мы складывали, вычитали и книжки новые читали. Узнали много о природе, о перелетных птицах, о погоде, об урожае и о листопаде, об оттепели и ясникопаде. Поставим верно точку, мягкий знак. Нас в этом не запутаешь никак. Да, изменились мы за этот год. И выросли, и повзрослели, и в знаниях продвинулись вперед. Узнать друг друга мы успели. Красивые картинки, есть стихи, рассказы, песни, сказки.
книгой жизни интереснее дорогому букварю Каларю. Благодарю! Если мамы дома нет, то не стану я скучать. Я зажгу настольный свет, чтобы книжку почитать. Книжка добрая, живая, чудеса она творит. Обо всем на свете знает и со мною говорит. Знают дети, знают буквы все на свете. Вы должны их тоже знать и безошибочно назвать. Мы расскажем! Мы расскажем вам о них, о товарищах своих. Буквы тоже, как и люди, хорошо трудиться любят, и поэтому всегда пишут лучшие слова. А мы в этот идем, знаете, место вы свое. Сердце и икалэм, вспоминайте, кто за кем. НОПРСТУ, стойте дружно на вас. НОПРСТУ, собирай, не спеша. Твердый знак, пыль, мягкий знак, стойте рядышком, вот так. Торопитесь, Илья, вот и в сборе букв семья. Чаще сказки вы читайте и уроки извлекайте. Сердце совета.
любимых взрослых детей. Встречать их видом читать, рассказывать, стучать их внук. Скажи, как его зовут? Thank you.
Есть первая книга у разных ребят, у шведов и русских, и китайчат. У белых и черных, у желтых и красных они изучают ее не напрасно. Научатся дети читать и писать, и будут как взрослые все понимать. По-разному первая книга зовется, но в ней одно сердце хорошее бьется. Учит она одному и тому же самых отважных и смелых не хуже. Неважно, как первая книга зовется, она в человеке навек остается. Прощай, буквально прощай, здравствуй, новый день, мир городов больших и маленьких деревень. Мир самых разных стран и мир других планет. Ты нам открыл большой, большой, большой секрет. И космические моря отправят корабли, чтоб завтра и вчера остались у Земли. Уходит добрый год, торопит календарь, прощай наш добрый друг. На случай вдруг буквально.
нам радость, веселый рассвет. Разные дети живут на планете. Белые, желтые, черные дети. Только у всех одинаковый смех, слышим минуты забавы потом. Самый веселый народ на планете. Самый дружный народ на планете. Самый мирный народ на планете. Желтые, белые, черные дети. Давайте сами друг друга возьмем, споем и попляшем на шаре земном. Да так, чтобы земля под ногами гудела, а песня до самой луны долетела. Вот настал момент прощаться, будет краткой нашей.
наш праздник говоря, дорогие ребята, мы преодолели еще одну высоту. Я вас всех поздравляю с окончанием второго учебного года. Мы окончили с отличием. Поздравляю вас. Առաջին դասարանը դասեր Վիկտորիա Վլադիմիրովնա, շնորհակալություն սիրելի աշակերտներ, այսօր դուք բոլորիս ցուցարվեցիք, ինչքան դուք տաղանդավոր եք, ինչքան դուք խելացի եք, այսօր դուք հրաժեշտ տվեցիք ձեր այբենարանին, բայց հավաստիացնում եմ առջևում շատ հետաքրքիր գրքեր են ձեզ սպասում, շատ նոր և կարևոր դիտելիքներ, և Վիկտորիա Վլադիմիրովնայի ասած այդ նշաձողը ես խնդրում եմ հանկարծ չիջեցնեք, միայն նոր բացումներ, նոր հաղթանակներ և այսպես նախ դրամատրությամբ շնորհակալություն բոլոր ուսուցիչների, Գեթե ուսուցիչները, սիրելի ծնողներ, Գեթե եմ շնորհակալ այս չափ տաղանդավոր երեխի աշակերտներով մեր դպրոցը համալրելու համար, շնորհակալություն։ Зажгутся по рампе огни, и наш фестиваль начинается. Посланцы прекрасной земли в столицу сегодня съезжаются. Пусть песни над миром летят, как белые голуби стаями, и праздничной сцены наряд откроется светлыми тайнами. Награду того, что